Oh, Calvin and Bad Romance. Стоп! Это «Острые языки». Друзья, всем большой привет! На связи «Острые языки», и сегодня у нас в гостях Владимир Матвеевич Ковальзен, доктор биологических наук и сомнолог. На самом деле различных заслуг у нашего гостя достаточно, но мы пока остановимся на этом. Но перед началом выпуска просим вас подписаться на наш подкаст, поставить ему такую оценку, которую вы посчитаете нужным, и свой комментарий. Это поможет другим людям увидеть наш контент. А если вы хотите поддержать нас и помочь нам развиваться технически, вы часто пишете про звук, в описании будет ссылка на Boosty. Вы можете оставить разовый донат или оформить пробную подписку на наш закрытый телеграм-канал за 200 рублей в месяц, где мы публикуем бэкстейджи с выпусков, эксклюзивные ответы наших гостей и общаемся с подписчиками. Например, сегодня Владимир Матвеевич специально для наших подписчиков поделился тем, что такое лунатизм и как с этим жить. Спасибо вам за ваш выбор, и мы начинаем. Владимир Матвеевич, здравствуйте еще раз. Мы с вами уже общались. Да, давайте начнем. Что делать, если началась бессонница? И что с этим, как это было, как это может быть связано и как это лечить? Я вам могу сказать, что бессонница, это инсомния называется по-научному. Это самая распространенная в мире жалоба, которую предъявляют пациенты, когда приходят к лечащему врачу, к терапевту, к участковому врачу, семейному врачу, кому угодно. Самая распространенная. Особенно распространены жалобы на плохой сон, на бессонницу у пожилых женщин. Это прям потом поголовно. Каждая вторая, если не каждая первая жалуется. Вот. Лечения как такового правильного нет. Идеального снотворного не существует. Более того, существующие снотворные сами по себе настолько вредны, что один мой коллега, врач-сомнолог, на одной научной конференции сказал, обращаясь к своим коллегам, главная задача врача-сомнолога, специалиста по клинической медицине сна, это удержать больного от употребления снотворных. Употребление снотворных вреднее, чем нарушение сна. Понимаете? Ну да, не очевидно. Значит, практически все снотворные это рецептурные препараты на строгом учете. Значит, единственное, что можно посоветовать людям, во-первых, всевозможные лекарственные травы, это пожалуйста. В аптеках огромное количество всевозможных гомеопатических, фитосредств, всевозможные чаи, их можно пробовать, все можно смешивать, можно все что угодно с ними делать, каждый может подобрать для себя то, что ему, скажем, помогает. Но потом сейчас применяют мелатонин, но у него чисто эффект плацебо. Вот, в частности, я работал с мелатонином в экспериментах, и убедился, что у него снотворных свойств нет. И на человеке тоже снотворные свойства мелатонина, они не доказаны. Но вреда от него нет, особенно в малых дозах, если применяется. Даже от плацебо эффект можно применять, скажем. Только я бы рекомендовал, если вы покупаете таблетку 3 мг, то ломать ее, скажем, на 2 или на 4 части поменьше принимать. А 0,3 мг, вот там есть такие так называемые детские дозы. Вот ее можно принимать, там есть написано, как его принимать, там нужно за полчаса, за час до сна, и после этого не включать яркий свет верхний в квартире, вот, и так далее, там, не смотреть телевизор, не смотреть, не сидеть перед компьютером. Вот. Ну и как плацебо он может немножко ускорять, здесь как плацебо немножко может ускорять, может быть, наступление сна, там есть некоторые такие данные у некоторых людей. Ну, по крайней мере, вреда от него нет, от малых доз, по крайней мере. Вот, значит, мелатонин, значит, и вот лекарственные всевозможные травы. Все. Все остальные снотворные, они применяются только в исключительных случаях, только в случаях очень тяжелых заболеваний, которые связаны, вот, в частности, с нарушениями эмоциональными и нарушениями сна. Вот, и, значит, все они пускают по строгому рецепту. Причем парадоксальным образом, значит, лекарства снотворные последнего поколения, которые менее вредны, у них меньше побочных последствий, чем лекарства предыдущего поколения, в нашей стране менее доступны, чем лекарства предыдущего поколения. Так устроена наша медицина. Вот. Но так или иначе, вот, рецептурные средства, я называть их не буду, и никому рекомендовать их тоже не буду. Спасибо.
Фатальная семейная инсомния. Чем она отличается от простой бессонницы? По литературе я вам могу сказать, фатальная семейная инсомния – это редчайшее, уникальное в мире заболевание, которое было прослежено в одной семье на Сицилии. Оно наследуется, оно проявляется в более позднем возрасте у мужчин, поэтому они успевают дать потомство, и это, так сказать, мутантный ген не считается. Эта мутация была обнаружена, проверена, доказана, значит, на мышах, которым это сделали такую же искусственную генную модификацию. Это было доказано. Действительно, это вот такое заболевание неизлечимо, которое приводит к мучительной смерти человека, вот, связано с определенными генными нарушениями, которые приводят к нарушениям в головном мозге, которые постепенно после 30 лет становятся доминирующими, часть нейронов исчезает в мозге, и человек погибает. Но это редчайшая, это единственная семья в мире. Поэтому никакой проблемы для обычного человека в этом нет. Да, конечно, но тема интереснее, потому что очень редко слышим, просто как явление, это, конечно, феноменально. Ну, это интересно для ученых это интересно, для обывателей, для обычного человека это, так сказать, просто экзотика. Ну вот да. Хорошо, а вы можете рассказать чуть-чуть подробнее вообще, что значит быть сомнологом? Просто довольно редко в обычной жизни слышишь о такой профессии, и, может быть, кто-то не совсем понимает, это вообще как? Ну, значит, я вам расскажу, действительно, сомнология, медицина сна, это такая область медицины, которая была сформирована в Америке Вильям Дементом, уже ушедшим из жизни в прошлом году. Ему было 90 с лишним лет, 92 года. Вот, он первый организовал на западном побережье институт медицины сна, где принимал пациентов с специфическими жалобами. И потом это пошло по Америке. И сейчас в Америке больше 1000, в Штатах больше 1000 центров по нарушениям сна. Это массовые места, куда массово устремляются граждане. Вот. Они входят обычно в страховую зону, и те люди, которые страхованы, они могут во многих случаях пользоваться бесплатно, потому что полисомнографическое обследование, которое требуется при этом, оно довольно дорогая процедура. Вот. И вот во многих случаях это покрывает страховка, поэтому это приняло очень большой размах. В Европе появились последователи. В начале 70-х годов было образовано Европейское общество по изучению сна. Появились первые центры. Сейчас в Европе очень тоже много, по всей Европе тоже сотни, тысячи, может быть, нет, но многие сотни центров по нарушениям сна существуют. Там работают врачи, специальность медицины сна, она утверждена и в американских соответствующих органах, и в европейских органах. Наша организация, в которую входит наша российская ассоциация, Национальное общество сомнологов, она устраивает каждые 2 года Европейский конгресс. На этих конгрессах проходит такая сертификация. Все желающие могут принять, там стоит не таких больших денег. Вот, и заплатить может подтвердить свой, там, сдав небольшой экзамен, не слишком сложный экзамен письменный, вот, на английском языке. Человек может подтвердить свою квалификацию и получить диплом сомнолога. То есть это более-менее все структурировано и регламентировано и в Европе, и в Америке, и в Японии. Но в нашей стране, к сожалению, вот это остается, эта область медицины остается изгоем. Вот мой учитель, Александр Алексеевич Вейн, академик медицины, он много сил потратил, чтобы эту дисциплину ввести в реестр медицинских специальностей, но у него ничего не получилось, его последователи тоже ничего не получилось. До сих пор, вот уже в течение полувека, медицина сна в нашей стране является изгоем. То есть официально она не признана. Поэтому люди, которые занимаются медициной сна, это специалисты по разным медицинским профессиям. Это кардиологи, неврологи, психиатры, терапевты, которые прошли специальные курсы повышения квалификации. Такие курсы платные работают. В Москве они есть, я знаю, что в некоторых других крупных городах они есть. Их проводят специалисты, которые уже, так сказать, зарекомендовали себя как специалисты по нарушениям сна. Вот, и человек может получить такой диплом, повесить его на стенку, показывать пациентам, но официально он не признан. То есть вся медицина сна в нашей стране, она полуофициальна, она только платная, и она довольно дорогая. Угу.
Что касается научных работников, то здесь ситуация другая. Просто было такое направление, оно в советское время было очень популярно. Не было, наверное, города какого-то крупного в Советском Союзе, где не было бы лабораторий, которые занимались этим вопросом. Известно еще со времен Павлова, который говорил, что проблема сна находится в центре всей моей науки о высшей нейродеятельности. Это, так сказать, была такая тема очень такая важная, фундаментальная, никто не оспаривал ее значение. На конференции нашей по медицине, по физиологии сна, по физиологии, биохимии сна собирались сотни специалистов, каждый год они проводили всякие конференции, симпозиумы. Но потом так сложилось, что лидером в некоторые специалисты ушли из жизни, и лидером в экспериментальной синологии стал грузинский академик Тенгиз Нестерович Аниани, и центр переместился в Тбилиси. У него были большие планы, он создал там очень хорошую лабораторию, устраивал конференции союзные и международные, и планировал организовать в Тбилиси Европейский конгресс. Но последующие события, распад СССР, изоляция Грузии и так далее, все это привело к тому, что там все это угасло, Тенгиз Нестерович умер. И сильного лидера в этой области физиологии у нас так и не возникло в нашей стране. И это является одной из причин недостаточного развития фундаментальной, экспериментальной сомнологии. Угу. А что касается вас, как вы пришли к тому, чтобы изучать сон? Что вас подвигло? Вы знаете, это тоже, если кому-то интересно слушать, такая любопытная тоже история. Я молодой ученый, пришел в лабораторию имени Гращенко, такая была в Академии наук, это был 67-й год, больше полувека назад, да, там некоторыми разными вещами занимался, и это меня как-то заворожило, я был поражен удивительным таким завораживающим видом. Надо сказать, что он до сих пор на меня как гипнотически действует. Когда я вижу на экспериментальном животном, или на человеке, как меняется электрическая активность головного мозга, энцефалограмма, при засыпании. Знаете, это поразительное такое зрелище, которое завораживает, так же, как, скажем, завораживает человека, когда вы смотрите на языки пламени, в камине или в костре, знаете, это ощущение завораживающее. Такое же завораживающее ощущение на меня оказывает, не знаю, на меня ли одного, оказывает это изменение энцефалограммы. Дело в том, что электрическая активность головного мозга, она во время нашего бодрствования не меняется. И когда открыли энцефалограмму, это было еще довоенные времена, но значительного развития она получила, этот метод получил после войны, когда появились первые такие современные энцефалографы, качественные и не слишком дорогие. И когда поначалу думали, что электрическая активность головного мозга, в ней отражаются наши мысли, наши чувства. В фантастических романах, в частности, у Станислава Лема рассказывается, помните, в «Солярисе», там этот океан, который по электрической активности головного мозга опознавал, что этим людям, космонавтам снится, там и так далее, и реконструировал их сны, их прошлое. Но реальность оказалась гораздо более такой пресной, неинтересной. Оказалось, что вся электрическая активность головного мозга в бодрости совершенно не реагирует на состояние нашего, на изменение настроения, на наше мышление. И теперь понятно, теперь, когда мы знаем природу явления, понятно, что она не может это ничего отражать. Это все эти способы, скажем, управления с помощью программой, внешними устройствами, протезами, это извлекается с большим трудом и очень сложными методами из электрической активности определенных участков мозга, определенных компонентов, и методом обратной связи человек обучается их, так сказать, у себя генерировать. Но это такой своего рода искусственная модель, и в реальности она никак не отражается. И поэтому, и тем более удивительно было, когда исследователи впервые на человеке, а потом на животных увидели, что как раз изменение уровня бодрствования оказывает колоссальное влияние на энцефалограмму, и она именно то, что она отражает действительно, и очень здорово и красиво, это она отражает изменение уровня бодрости. Когда это молодым человеком
я это увидел, меня это совершенно заворожило. Вот, и вот до сих пор, когда я иногда, причем особенно вот когда, не когда ты листаешь страницы инфограммы на экране компьютера, или вот раньше мы листали их на бумажных носителях, а вот именно когда ты видишь процесс, как это развивается, поразительное явление, завораживающее, вот это вот и резкая смена энцефалограммы при переходе к быстрому сну. Это особенно удивительно у лабораторных животных, у человека это не так красиво, а у лабораторных животных ритм, этот медленный дельта-ритм, он сменяется на такой как будто от генератора, генерируем как будто искусственным таким генератором, такой 7-герцовые острые волны, необыкновенно красивые и необыкновенно такие яркие. В общем, это вся такая завораживающая картина, волшебная. Она меня совершенно приворожила, и когда я влез в литературу, это были 60-е годы, когда в этой области, вот область сомнологии, так сказать, золотые слитки лежали под ногами. То есть нужно было только нагнуться и поднять. То есть ничего не было известно, и все великие открытия просто были на каждом шагу. И работать было потрясающе интересно. Вот. И я увлекся настолько, что вот всю жизнь на этом коньке, так сказать, скачу. Вот, и эта проблема поворачивается новыми гранями, не скучно этим заниматься, потому что все новые появляются оттенки этого, и мы все глубже и глубже проникаем, и это из тех метафизических проблем, которые можно изучать бесконечно, и это очень интересно. Угу. А что делать сегодня, чтобы стать сомнологом? Ну, это нужно кончить, врачом-сомнологом, значит, нужно кончить, получить медицинское образование и пройти дополнительное обучение в Первом медицинском институте. Там есть такие курсы, типа повышения квалификации, там есть такой факультет, который принимает уже врачей, имеющих диплом. Вот, и там можно получить такую квалификацию. Если интересует занятие наукой, тогда вот, значит, можно, окончив какой-то, скажем, факультет, например, можно получить специальность биолога, физиолога или, скажем, психофизиолога на психологическом отделении, скажем, или на биологическом, или на факультете биоинформатики в НГУ, скажем, или на физтехе. То есть такие отделения, которые готовят таких специалистов широкого профиля, которые знают общую нейрофизиологию. Ну и зная общую нейрофизиологию, какие-то базовые вещи, можно потом этим вопросом заниматься. Дальше уже все зависит от интересов и склонностей данного исследователя. Можно, почитав литературу, участвовать в моей книжке, вот, и можно выбрать что-то, что тебя интересует. Если удастся получить тематику, поддержку грантовую, скажем, или поддержку своего института, под крышей которого ты работаешь, то можно дальше заниматься. Угу. Хорошо, давайте перейдем к вопросам проблем со сном и различным тонкостям. Меня интересует вот что. Что делать, если партнер по постели храпит? Вообще, почему происходит храп? И можно ли от этого избавиться? Потому что такой информации я, по крайней мере, не находила. Значит, вообще проблема храпа – это часть проблемы апноэ во сне. Апноэ во сне – это нарушение дыхания во сне. Это сейчас самая главная проблема, которая уже затмила по важности даже проблему инсомнии. По важности, по распространенности и по, так сказать, материальной поддержке, которую она вносит в медицину. То есть она один из главных источников питания всей медицины сна. Дело в том, что нарушение дыхания во сне – это очень распространено в современном мире. И это нарушение распространено особенно у довольно молодых, здоровых мужчин, которые занимаются бизнесом. То есть классический апноик – это, значит, мужчина 40 лет с избыточным весом, курящий, и который испытывает постоянные стрессы на работе и глушит их алкоголем. И вот такой образ жизни малоподвижный, за рулем. И вот такой образ жизни, он приводит к тому, что у человека возникает очень сильный храп. И храп – это последствия нарушения дыхания, когда у человека спадаются
тканей в дыхательных проходах, и препятствует проникновению воздуха. Раньше считалось, что мой могучий храп признак богатырского здоровья. Сейчас доказано, что как раз наоборот, все как раз наоборот. Вот этот самый тяжелый храп является признаком апноэ, то есть нарушение дыхания во сне, соответственно, нарушение кровоснабжения мозга, нарушение снабжения мозга кислородом и неизбежно приводит к инсультам. Кроме того, еще до того, как испытать инсульт, этот человек, который испытывает, он начинает чувствовать, что какие-то проблемы у него. Он утром встает с тяжелой головой, у него нарушаются когнитивные способности, у него нарушается память, у него нарушается настроение. Но есть радикальные средства, которые прекрасно помогают, и после первой же ночи применения этого средства человек резко чувствует улучшение. Это так называемые СИПАПы. Это специальные приборы, которые обеспечивают подсос, подкачивают воздух на вдохе человека ночью. Человек с ним спит, и, после первой же ночи с СИПАПа он чувствует резкое улучшение самочувствия. Если такому человеку удается сбросить вес, то он со временем может отказаться от СИПАПа и начать нормально спать. Если же ему не удается сбросить вес, то он должен спать с СИПАПом всю жизнь. Вот тогда у него он будет нормально себя чувствовать, мозг будет нормально обеспечен кровоснабжением, и, все у него будет нормально. Но это, опять же, лечение не дешевое. У нас страховками не покрывается, и само лечение, потому что нужно делать проверку человеку, делать либо полисомнографию, либо такой упрощенный анализ дыхания и сердца во сне, все равно стоящий денег. И сам СИПАП, который можно купить или взять на прокат, он тоже стоит довольно дорого. Но это, так сказать, это вопрос жизни и смерти. Поэтому врач объясняет пациенту, насколько это важно. И, если пациент нормально все это определяет, там еще от искусства врача зависит тщательный подбор маски, это очень важно, подбор подходящего прибора, они разные есть, одни работают на вдох, на выдох, другие только на вдох. И так далее, и так далее. От искусства уже врача это зависит. Но у нас в Москве довольно, несколько, по крайней мере, есть центров, которые проводят такие вещи, и можно обратиться, и, так сказать, все сделают и подберут. Сейчас в последнее время тоже в Америке было изобретено, получило огромное распространение, сейчас, так сказать, на пике интереса в медицине. Это так называемые, как же называется, вылетело из головы. Это такие аппликаторы, ротовые аппликаторы, которые вкладываются в рот перед сном. И они заставляют человека во сне немножко выдвигать нижнюю челюсть, и при этом, у него происходит расширение дыхательных путей, и может храп значительно уменьшиться и даже исчезнуть. Но эта вещь дешевая, простая, и она не мешает спать, потому что может поворачиваться, лечь и на живот, как угодно вообще. Поэтому она предпочтительна. Но далеко не каждому пациенту это подходит. Это все определяет уже врач в ходе обследования пациента. Так что это очень важная проблема, социально важная проблема. А насчет лечения храпа, это нужно делать постоянно или это какой-то курс использования аппарата и, соответственно, потом проблема уходит? Я же вам сказал. Если этот человек сбросит лишний вес, то он потом может отказаться от применения СИПАПа или аппликатора. Если он не сможет сбросить лишний вес, он будет продолжать храпеть, ему нужно будет пользоваться СИПАПом всю жизнь. А если у человека нет лишнего веса, то есть это же не всегда есть такая прямая связь? Вы знаете, это как раз интересно. Правда, потому что бывают такие люди, которые у них анатомические отклонения, очень короткая нижняя челюсть, у них анатомически происходит нарушение дыхания. Вы знаете, такой модели такого нарушения являются некоторые породы собак, знаете, такие бульдожки храпящие, у кого сплюснутая морда. У них действительно апноэ, человек в развлечении себе выбрал такие породы с укороченной нижней челюстью, и верхней тоже. И у них в силу нарушения, скелетных нарушений возникает такой храп, который всю жизнь, этих собачек, они и ходят, хрипят, и ночью за них храпят. А у людей такие отклонения бывают, такие уж с генными некоторыми такими отклонениями предела
обычного генного полиморфизма, вот, это не является патологией. И такие люди, да, тоже требуют, конечно, применения. Тут уже, говорится, похудать не нужно, а в большинстве случаев именно вот эти вот люди, они как раз хорошо реагируют на применение ротовых аппликаторов. Это вещь такая гораздо более щадящая. И вот если такой человек с аппликатором будет все время спать, это ему не мешает, и он не будет пропить. А как правильно спать в плане положения тела в пространстве? Ну, это как человек привык, так он вообще по этому поводу много вопросов задают, но тут просто делать привычки. Если человек привык спать, там, я не знаю, ноги на спинку кровати закинув, ну и спит, пусть спит так, как ему хочется, это не имеет никакого значения. Знаете? Вот, в средние века вообще спали сидя. Да. Были приняты. Вот, спать сидя, были короткие кровати, высокие. Почему? Именно потому, что они вот чувствовали это вот состояние вот, невыспанности вот, по утрам. Вот многие, дело в том, что вообще кровати, подушки, это же была принадлежность богатых людей. Бедные люди вообще они об этом не думали, они спали на сеновале, целый день тяжело работали, сваливались, и, так сказать, им было не до этого. А вот богатые люди, скажем, они, конечно, в то время о вреде переедания никто не знал. Всегда думали, что больше человек ест, тем он здоровее. Вот, и среди обеспеченных людей было много толстых, полных людей. Вот, и они, видимо, чувствовали, что они утром плохо не высыпаются, плохо себя чувствуют. И они вот придумали такое, что это чисто интуитивно. Что если спать сидя, то не храпишь, и утром тебя лучше чувствуешь. Вот они придумали короткие кровати, высокие подушки, спали практически сидя. Вот. Хотя вот иногда, правда, я вот замечал, что люди умудряются храпеть даже в сидячем положении, закидывая голову. Я даже в метро такие замечал людей. То есть это не панацея. Но иногда, в некоторых случаях, действительно помогает. А что такое биологические часы и как они работают? В основе биологических часов является крошечное парное образование в глубине мозга, где находятся особые нейроны такие, которые, значит, ритмически разряжаются, причем их ритмика не зависит от внешних факторов. Они разряжаются, даже если их удалить. Вот, и были такие опыты у подопытных животных, можно удалить эту область мозга у подопытных хомячков там, или мышей, или крыс, и пересадить другим животным, реципиентам, у которых эта вот область удалена, то реципиент начинает жить в ритме донора. То есть эта область, которая, значит, вот, является так называемым центральным осциллятором, главной биологической часы организма. Ну и в других органах и тканях есть вторичные осцилляторы, называемые, которые подчиняются вот ритму первого осциллятора. Это все обеспечивает вот единый ритм, в котором живет наш организм, и это очень важно для него. Вот, все процессы внутри нас подчиняются этому ритму внутреннему. Вот, и, значит, для сохранения здоровья, по крайней мере, в зрелом и пожилом возрасте, применным условием является соблюдение этому ритму, так сказать, максимальное подчинение этому ритму, не менять резко ритм, не менять резко образ своей жизни, вот как бывает при переезде в другие часовые пояса. Это бывает очень такое стрессорное воздействие оказывает на организм. А если мы живем в привычном ритме, то у нас, в общем, все процессы в нашем организме, они протекают, как организм работает как хорошо отлаженный механизм, как хорошо отлаженная машина. Хорошо. А чем характерны быстрые и глубокие фазы сна? Мы о них уже довольно часто говорили, упоминали их. И сколько нужно спать в каждой из них, чтобы высыпаться и чувствовать себя комфортно на протяжении всего дня? Вы знаете, считается, что наиболее важными для сохранения здоровья это является вот так называемый дельта-сон. Это наиболее глубокая стадия медленного сна по современным последней классификации, стадия 3 медленного сна, и фаза быстрого сна, вот, на втором месте по важности. Вот. Но сколько спать, это организм сам диктует, мы над этим не властны. Но обычно в среднем сон занимает у человека, как вы знаете, 8 часов, это только среднее. Вы знаете, что, наверное, слышали, что читали или слышали мои лекции, что сон проходит циклами, ночной сон, цикл 1,5 часа у взрослого человека.
Значит, обычно 5 циклов. 5 циклов – это примерно около 8 часов. Вот так оно есть. Но это в среднем. А есть люди, их немало, которым 5 циклов мало, недостаточно. Вот у меня, например, нужно 6 циклов. 6 циклов, это, значит, получается 9 часов, даже чуть побольше. Вот, нормальный период сна. Но есть такие счастливчики, которые удовлетворяются 4 циклами сна. Это такой наследственный фактор, связан, опять же, с генным полиморфизмом. Вот, это никакая не патология, просто такое свойство. Так же, как есть люди, которые много едят, и мало едят, толстые, худые, высокие и маленькие. Это вот обычный генный полиморфизм. Смотрите, у меня вопрос насчет выработки мелатонина. Я читала, что это все процесс этот запускается примерно с 11 вечера и вот до часу ночи. Если это так, то вопрос в том, почему такой временной диапазон и вообще, как живут люди, которые в это время физически не могут спать, там условно, кто работает в ночные смены, у них вообще не вырабатывается мелатонин или что? Я вам объясню, да, послушайте, значит, мелатонином масса путаницы всякой. Угу. Все, кому не лень, пишут всякую ерунду. Люди ничего не понимают, сейчас очень много появилось таких людей, которые рассуждают на темы, сейчас, знаете, в средств массовой коммуникации много, и желающих поболтать в них много, а специалистов мало. И все, кому не лень, берутся обсуждать на темы, которых они ничего не понимают. Или где слышали просто сами и левым ухом. И, на самом деле все это ерунда. Значит, мелатонин, я об этом тоже много писал, и в книжках, и в статьях, и в лекциях рассказывал. Мелатонин – это такой гормон, который исторически, эволюционно был призван тормозить выработку других гормонов. Понимаете, он никакого прямого отношения ко сну не имеет. Он выделяется, для выделения мелатонина нужно 2 фактора. Это время суток и темнота. Если вы будете спать, скажем, днем на пляже, у вас мелатонин не будет выделяться. Если вы будете ночью на свету работать, он тоже не будет выделяться. А вот если оба фактора есть, то есть вы ночью в кровати и в комнате темно, он у вас будет выделяться. Вот. Зачем он нужен? В молодом возрасте он абсолютно необходим. Он до периода полового созревания, он удерживает гормональную систему ребенка, не дает развиваться раньше времени. А когда он ставит половое созревание, резко падает уровень мелатонина, и он начинает те процессы, которые мы с вами все в нашей жизни проходили. Потом у взрослого он опять, еще несколько уменьшается и остается таким всю жизнь. Старость он вообще не нужен. И, значит, у стариков происходит известкование эпифиза, он прекращает свою работу. Ну, это действительно правильно, адаптивно, он не нужен. Но вот эти самые совершенно дурацкие были идеи, что вот старикам нужно принимать больше мелатонина, чтобы на самом деле наоборот, мелатонин не нужно принимать. И вот я в своей тоже написал на эту тему статью, что мелатонин только может укорачивать жизнь. Ну, правда, тоже было несколько своих преувеличений, потому что вроде вот ферментная система, которая уничтожает мелатонин, принятый извне, через рот, в нашем организме, видимо, очень совершенны, и они не дают мелатонину, принятому через рот, так сказать, у нас слишком в организме долго находиться, чтобы он мог подавить выброс других гормонов. Тем не менее, значит, поэтому признано, что он как бы безопасный, его можно применять, так сказать, побочных последствий нет. Вот. Но выделяется он, у человека он выделяется ночью, у кошки, которые ночью бегают, ловят мышей, тоже выделяется ночью. Это не связано ни с состоянием покоя, ни с состоянием сна, вот, но связано с темнотой и, значит, вот, временем суток. Вот. Значит, выделяется он ночью, у разных людей по-разному, у некоторых людей в начале ночи, у некоторых людей в середине ночи, у некоторых людей в конце ночи. Вот. Это индивидуально. Вот весь выброс мелатонина суточный приходится вот на этот период. Вот, и, значит, ну, это никак не регулируется, это вот так организм устроен, как происходит. Вот, и никакого отношения к сну это не имеет, это чисто эндокринологический фактор, это гормон. Угу. Вот. Забудьте, что он имеет отношение ко сну. Это никакого отношения ко сну не имеет. Это гормон, который подавляет другие гормоны. Хорошо. Теперь про сны хотим поговорить. Да, откуда берутся сны, почему иногда мы их видим, а иногда нет. Сновидение – это психическая активность, которая возникает у человека и у животных, по-видимому, во время быстрого сна. Во время быстрого сна или фаза REM-сна, как она еще называется, или фаза
активированного или фаза там, в общем, много синонимов. Вот. Короче говоря, это вот эта вот фаза REM-сна, значит, в нее, во время нее настолько интенсивно работает мозг, очень мозг работает так же интенсивно, как при самом сильном эмоциональном нашем возбуждении, в бодрствовании. Но при этом парадоксальным образом, почему вот его назвал живая парадоксальная фаза сна, парадоксальным образом, значит, у нас выключены все органы чувств, мы ничего не ощущаем, и спинной мозг полностью заторможен, полностью подавлен. Значит, мы находимся в состоянии паралича и ничего не чувствуем. Только работают мышцы дыхательные и глазодвигательные. Поэтому очень сильно бегают глаза, поэтому называется сон быстрым движением глаз, REM сон, Rapid Eye Movement Sleep, REM сон. Вот, и, значит, это самое, и дыхание прерывистое. Значит, во время быстрого сна, из-за того, что мозг очень сильно активирован, значит, происходит активация периферической нервной системы, в частности, активация симпатическое чередование активации, торможения, чередование активации симпатической, парасимпатической нервной системы. Из-за этого дыхание, и кровообращение, и частота сердца, сердцебиение то учащается, то ослабляется. Это очень опасно для пожилых людей. И это самый Сечвейн говорил, что жизнь висит на волоске в этот период сна, когда снятся сновидения. Но он, конечно, преувеличивал, он имел в виду своих больных, а не таких здоровых и молодых, как вы, а таких, как я, стариков. Вот. Действительно, один из пиков, суточных пиков смертей приходится на ранние предутренние часы, когда максимально выражен сон со сновидением, быстрый сон. Вот, или REM-сон. Вот. И в это время сновидения, и с своей точки зрения, эти сновидения, они являются просто побочным продуктом исключительно высокой активации мозга. И это было доказано в экспериментах нескольких авторов. Во-первых, были эксперименты Жуве, отца европейской сомнологии, потом были эксперименты американского известного сомнолога Джеймса Моррисона, который работал тоже на кошках, они работали на крысах, и показали, что животным тоже сновидения в этой фазе снятся, они не могут вам рассказать, что им снилось, они могут показать свои поведения. И вот они делали такую небольшую операцию этим животным, у них определенный очень небольшой участок мозга выключали, и тогда же это вот торможение спинного мозга, выключение мышечной системы, мышечный паралич, который мы переживаем, он исчезал, и животное начинало показывать, что ему снится. И вот таким образом они увидели, что активация мозга в быстром сне приводит тоже к формированию каких-то вот образов, которые мелькают в голове у кошки, у крысы. Крыса начинает прыгать, там, метаться, кошка там на полусогнутых тоже передвигается, изображает, что она ловит виртуальную мышь, или там убегает виртуальной собаки, или там дерется с виртуальным котом другим. Вот, такие вот виды поведения демонстрируют. При этом глаза у нее затянуты перед третьим веком, кошка ничего не видит. Вот, но вот она демонстрирует такие же, видимо, то, что и снится. Вот, таким образом, вот эти сновидения, с моей точки зрения, это вот такой побочный продукт активации мозга, который у нас возникает. Но другое дело, что раз уже они есть, эти сновидения, то в них не может не отражаться, так сказать, человеческая личность. Личность человека, которому они снятся. И вот здесь уже врачи-сомнологи, начиная с древних предсказателей и кончая современными фрейдистами, они, конечно, в этом деле уже, так сказать, наварили много всего, значит, и пытаются использовать толкование сновидений для того, чтобы влезть, так сказать, в душу человека и понять то, что от него самого скрытно, то, что вот было разработано Фрейдом, и вот постфрейдистами, неофрейдистами дальше разрабатывается. Вот. Ну вот, собственно, вот это вот, а если вы с ними связались, они вам расскажут о своих, так сказать, практиках, о том, с какими странными случаями они сказывались, скажем, Елена Александровна расскажет вам о таких больных, которые начинают бессознательно следовать каким-то инструкциям, которые они получили в сновидениях, а потом говорят, что им был вещий сон. То есть причины и следствия меняются наоборот. Не сон был вещим, а люди начинают следовать тому, что во сне им приснилось. Вот такие странные вещи бывают. Хорошо. А летаргический сон? Что это и почему человека невозможно разбудить, когда он в нем находится? Летаргический сон — это не сон вообще на самом деле. Это особое состояние такое. Ну, там разные тоже виды. Тоже не по моей части, это все по медицинской части. Это такие тоже редкие случаи, насколько я знаю вот из литературы. Редкие случаи обычно связаны. Либо это истерические,
Вот. Либо это связано с нарушениями в области гипоталамуса, это, в общем-то, фактически не сон, просто такое состояние, значит, можно сказать, легкой комы, скажем так, когда человек ничего не соображает. Вот. Ну, в общем, это такой вид патологии. Но это у врачей спрашивать, это не по моей теме. Хорошо, Владимир Матвеевич, мы будем заканчивать, завершаться, и у нас к вам последний финальный вопрос. Мы задаем его всем, он для всех одинаков, и на него отвечают так, как его понимают. И звучит он так. Завидуете ли вы людям, которые не понимают, что происходит? Я вообще лишен чувства зависти, я никогда никому не завидую. Угу. Спасибо, хорошо. Как поняли, так поняли, да. Спасибо большое за этот разговор, это было интересно. Правда, у вас такая профессия, которую, я думаю, мало кто из наших слушателей вообще что-то подобное слышал. Действительно, не часто встретишь. Спасибо вам еще раз. Пожалуйста, всегда рад. Успехов вам в вашей деятельности. Спасибо. Спасибо.